Привет! Хочу видео записать про керамику. Китайскую с Алиэкспресс. Вчера прошло. Короче, в комплекте такая коробочка. Небольшая инструкция. Так, сам флакончик объемом 30 мл. Аппликатор. Вроде так его называют. С поролончиком. И резиновая такая подушечка жесткая. И сама салфетка. Две салфетки. Так, инструкция. Ну, на картинке там нарисовано. Помыть, обработать глиной, отполировать, нанести керамику, потом заполировать. И будет типа красота. Так цены разные на эту всю керамику. Даже она Алиэкспресс, она начинается там с полтора доллара и заканчивая за 30 миллилитров, там, вроде бы долларов 10. Круче, за этот флакончик я дал 9 долларов, брал вроде бы у проверенного продавца. Вроде бы, ну вроде бы контора хорошая. Так, Короче, ни разу не пользовался, буду сейчас пробовать. Как я понял, этот аппликатор заворачиваем в салфетку, типа таким образом, капаем сюда и после этого наносим на поверхность решеточкой сначала вертикально, потом горизонтально, потом ждем, пока она подсохнет, а минут пять. После этого заполировываем микрофиброй. Вчера подготовил капот, отмыл, глиной протер и отполировал. И сейчас хочу вот эту область покрыть керамикой, несколько слоев, и посмотреть, будут ли отличаться боковые стороны. И как раз проверить, что там за эффект аэробный. Керамику. Первые недостатки, что мне понравилось, вот этот колпачок. Короче, он снимаешь его и надо на этот поролон капать с большого горлышка. Если бы они хотя бы сделали какую-нибудь маленькую пипеточку, чтобы капельками капать, намного лучше было бы. Короче, нанес я на поверхность 5 слоев этой керамики. Заметил, что сразу довольно большой расход, когда первый слой наносишь, а второй, третий, четвертый и пятый, там уже достаточно две капельки на поролончик и намного легче наносится. Высыхает он, не, наносится он такое ощущение, что масло какое-нибудь подсолнечное капаешь и жирное размазываешь по капоту. Но равномерно нанес. После этого, наверное, минут 5 прошло. Оно видно, что подсыхает. И после этого микрофиброй все остальное снимаю. И чувствуется, располировывается. Так. И честно, особо по цвету, по насыщенности оно, наверное, не отличается. Но когда берешь микрофибру и проводишь по капоту, сейчас даже вам покажу. Там, где нанесли керамику, очень гладко. Когда переходим на обычный, а на обычную полировку там более, ну, более жестко или как Короче, разница есть. Короче, здесь 5 слоев керамики, здесь ничего нету. По цветовой гамме я смотрю, разницы нету. Да, керамика устраняет маленькие царапинки, которые не смогла убрать простая полировка. Ну и сейчас попробуем полить водичкой и посмотрим, как все-таки происходит. Кажется, ну вот так для для себя нанесу всю керамику на автомобиль. А так нет, не знаете, не понравилось. И сейчас я ожидал результат получше. И это достаточно просто отполировать. Хорошо, и все.